Друзья, всем привет! Меня попросили рассказать, как я работаю по подготовке документов своим клиентам. Вот очередное исковое заявление готово в суд Волгоградской области об отстранении работника от работы. Понятно, я убрала персональные данные, как истца, так и ответчика. Исковое заявление у меня в этот раз получилось на 11 листах. В исковом заявлении я всегда выделяю цветом ту информацию, которую мне хотелось бы обсудить с моим клиентом. После искового заявления мы 30 минут бесплатной консультации проводим для того, чтобы я еще раз внимательно рассказала клиенту, что надо сделать, и давать исковое заявление в суд. Исковое заявление стараемся разбивать по блокам, безусловно, ссылаться на все нормативные документы, по которым мы считаем действия работодателя, да и Роспотребнадзора незаконны в отстранении. В данной ситуации у работника была нарушена процедура отстранения от работы. Мы осветили этому целый блок, нарушен порядок проведения вакцинации на предприятии, и более того, нарушил процедуру отстранения от работы. Посмотрите, раздел 4 содержит у меня более 4 листов, по которому работодатель нарушил права работника. Ну и, безусловно, ссылаемся на более значимые такие статьи, это Конституция, Трудовой кодекс и так далее. Более того, есть ссылка на пленум Верховного суда Российской Федерации, которая тоже, на мой взгляд, усиливает исковое заявление. Ну и какие требования мы предъявляем? Во-первых, признаем приказ незаконным. Во-вторых, требования по выплате заработной платы, обязать выплатить денежную компенсацию в размере не ниже 1/150 действующей ставки по Центральному банку. Ну и компенсацию морального вреда мы просим всегда 50 тысяч. Ну, как правило, суд выплачивает, если принимает решение в пользу работника, 3-5 тысяч рублей. Ну вот, сегодня я этот документ дорабатываю. Так что смотрите, если кому нужна помощь, если ваши друзья попали в трудную ситуацию, их отстранили от работы, пишите мне, пожалуйста, в Инстаграм. Реально иски готовим, подаем и боремся с несправедливостью.